Здорово, народ. Короче, пришлось немножечко протюнинговать велосипед, чтобы он еще походил. То есть здесь 20-е колеса, плюсовая резина. Я поставил дополнительный вынос, удлинитель выноса руля и вынос руля. До этого, здесь стояла вот такая вот штука, вот здесь. То есть, соответственно, вы представляете, насколько оно все поднялось. Плюс седуху назад сместил и немножечко повыше подняли. То есть ребенок, в принципе, может на нем нормально катать. До этого было не